Так, добрый день. Значит, лагановоды, так скажем. Решил сделать такой материал. Появился, значит, стук в задней подвеске. Непонятный стук такой. Посмотрел много роликов в ютубе. Ну и так где-то на сайтах посмотрел. Многие пишут, что разбивает, значит, верхнюю часть, стаканы, чашки там и так далее, втулочки. Вот, посмотрел, значит, раскрутил верхнюю часть, снял ковер этот весь. Там даже краска, маркировка стоит желтеньким карандашом, и это ничего не скрывалось, ничего не делалось. 200 тысяч машина прошла, даже больше, 2006 год. Французы молодцы, делают идеально, подвеска просто шикарная. Для такого срока машины просто не выживают, многие умирают. Уж не говоря о советских машинах. Ну, значит, вот, дошел до нижней части. Все пишут, что, значит, здесь сайлентблок стоит. Ну, так и есть, здесь стоит сайлентблок. Вот, сейчас покажу. Вот сайлентблок с обоих сторон. Он запрессовывается прессом. И он не такой, как на девятках, вот на наших, на шестерках и так далее. Там. Здесь так как бы конус идет на тех с двух половинок. Ну и здесь тоже можно попробовать было с двух половинок сделать с таких. Ну как бы я не нашел подходящий диаметр. И чтобы не париться сильно долго. Проблема тут в чем была стука. Вот, в общем, сейчас покажу. Видите, вот насколько получается люфт во втулочке. Вот он. Втулочка, она не разбитая. Эллипса нет. Вот сейчас покажу. Вот так видно. Ну, эллипс там, ну, буквально там полмиллиметра. Кого там сотка вообще? Почти нет. Вот, это заводское, видимо, они, чтобы не париться, сделали это. Зачем сильно там подгонять или и так далее. И он вот в этой вот части получается люфтик. Люфтик этот он стучит. Особенно зимой заметно амортизатор замерзает. И получает такой небольшой стук, тук-тук-тук-тук-тук-тук постоянно. Ну вот, принял решение, значит, нашел в УАЗовском магазине, поехал. Вот такие резиновые колечки, они подставляются куда-то. Даже продавец мне не сказал, куда. Вот такие вот резиновые колечки. Он сказал, есть вот такие колечки подойдут. Ну, я посмотрел, померил, ну, вроде как нормально подойдут. Вот такая шайба. Шайбу нашел, это шестерки тоже откуда-то она стоит, не знаю, с амортизаторов, наверное. Две шайбы нашел. Много всяких разных железяк имеется. Поэтому покупать зачем, если можно подобрать. Ну и вот сюда шайба ставится, а шайбу нужно поставить для чего? Потому что когда разбивает вот этот сайлентблок, вот пишут, что вылетает, амортизатор выскакивает, сайлентблок остается на месте. И вот такая беда, он стучит, вылетел, понятно. Вот, ну и сейчас покажу, одной рукой плохо, конечно. В общем, вот это колечко, оно ставится на вот этот болт сюда. Диаметр тут он немножко побольше тоже, ну и соответственно и вот здесь он тоже побольше. Вот таким макаром. Колечко это значит туда. Вот этим кольцом моим металлическим это все дело оно зажмется. Сейчас вот так покажу, как это будет выглядеть. Вот так. Кольцо, то резиновое, оно зажмется и уберет вот этот люфт как раз, который вот этот вот. Оно будет все зажато. Ну и с этой стороны то же самое подставляется вот так, такое колечко. Длины болта хватает, нормально хватает. Это к балке. И все это дело зажимается. Вот таким макаром. Вот. Ну вот там отверстие его видно. Я сейчас просто одной рукой неудобно. Вот в то отверстие ставится на свое место, на посадочное. Все затягивается. Работает идеально вообще. Просто я с одной стороны попробовал, поставил, стуков нет никаких, ничего, все идеально, все классно работает. Ну и пока эти резиночки разобьет, ну даже если их и разобьет, они стоят 8 рублей, какие-то резинки, подкладки.
Он даже не знает они для чего. Ну, просто в УАЗовском магазине или от газика какая-то деталь, или чего. Тут на ней ни маркировки никакой, ничего нет вообще. Вот. Просто вот такая. 7 рублей стоит вот такое колечко. Все. А вот этот сайлентблок, он типа заменяется вместе с амортизатором, типа там какую-то и такую хрень там пишут, вообще непонятно. Можно сделать легко и удобно, и просто, и минимум затрат, бесплатно, просто самому в яме. Ну вот, если понравился такой материал, то ставьте лайки. Теперь буду постоянно давать на Renault Logan и Ford Connect, буду давать постоянно материалы, опубликовывать. Потому что много занимаюсь чем, много смотрю у людей, спасибо большое. Сам решил тоже создавать материалы для того, чтобы помочь людям. Для того, чтобы люди не парились и делали уже все, ну, как сказать, чтобы было известно, чтобы уже кто-то прошел, кто-то сделал и поделился. И я теперь хочу тоже делиться. Потому как занимаюсь уже давно с автомобилями, всякими разными. Ну вот так. До новых встреч, до свидания. До новых, вот такой материал запутался. Ну, в общем, пока.